У нас было 2 мешка батареек, 8 дронов, полсотни запасных флешек, планшет для настройки и целое море камер всех мастей и размеров, а также пульт, стакан колы и 2 бутылки виски. Не то чтобы все это было категорически необходимо для съемки, но если уж начал заниматься FPV-полетами, то к делу надо подходить серьезно. Единственное, что меня беспокоило, это батарейки. Нет ничего более беспомощного, безответственного и испорченного, чем пилот на разряженных аккумуляторах. Я знал, что рано или поздно мы вляпаемся и в это дерьмо. И если ты любишь снимать с дрона, то снимай с дрона до конца.